Всем приветики, с вами Алена и Себастьян. Знаете, за что он меня терпеть не может? Когда он так вот весь вымоется, я обожаю. Когда он весь помытый, я люблю его трогать, я люблю его мучить. Вот так вот делать ему. Видите, он начинает злиться. Вот у него тут очень злющий хвост. Я просто люблю, когда Себастьян моется. Он так еще ноги свои вытягивает, задние такие все они длинные, красивые. Да, Бастин? Я очень люблю своего кота. Он меня терпеть уже не может, когда начинает мыться. Да? Эти лапки все мокренькие, такие красивые. Они еще очень вкусно пахнут. Да, я сошла с ума. Я знаю. Но я просто очень люблю Басинова. Особенно, когда он помоется. Он просто вообще такой красивый котик. Кстати, моется он крайне редко, чтобы вот прям весь, вот прям вот весь от уха и до кончика хвоста. Это бывает крайне редко. Хвост он вообще крайне редко моет. Он максимум моет лапу, вот там вторую лапу, которая прячется, и вот тут живот чуть-чуть. Вот, это максимум, что он может помыть. Ну, уши он моет, и вот здесь моет. А вот здесь, вот спину себе, бока. Не, такое не знаю, один раз было, когда он был совсем маленький, он вымылся абсолютно весь, он был весь мокрый, весь вымылся. Это было один раз за всю его пушистую жизнь. Вот напишите, что ему должно быть стыдно, что он весь не вымывается. А еще он сломал себе все усы. Смотрите, у него вообще усов практически нет. У него тут 3 ус, вот, 3 уса, 3 усика, как это правильно сказать? 3 штуки усиков, и все. На той стороне все усы целые. А на этой стороне у него нет усов. Он безусый кот. Что ты на свои ноги тут пихаешь? Безусый кот. Все, давайте оставим его в покое, потому что он сейчас меня сожрет, если я к нему еще раз полезу. Кстати, хотела вас спросить. Я давно задумываюсь о мысли снять 24 часа челлендж, где я буду в ванной. То есть я закроюсь в ванной, не буду выходить никуда. И 24 часа проведу в ванной. Как вам такая идея такого челленджа? Хотели бы вы видеть или нет? Не знаю, пойдет ли со мной Коди или Себастьян. Ну, Себастьян вряд ли, конечно, пойдет, потому что он там не будет сидеть, это точно. А вот насчет Коди... Вы слышали это? Вот, он начинает похрапывать. И как бы сойду туда с Коди и будем там 24 часа проводить. То есть я буду там кушать, спать, с вами разговаривать. Хотели бы такое видео или нет? Пишите в комментариях. А вот маленький пёся. Он покусал. Тут охраняет свои косточки. Сегодня мы делали кусь за киндер. Поэтому, видите, какой он злой. Мы сегодня делали кусь за киндер. Сделали только кусь одной лапки. Вот этой. Если честно, там всего лишь 2 когтика ему отстригла. Это он съел половину киндера. Вторая половина у нас была поделена пополам. То есть половинку я съела, половинку он съел. Потому что ему это капец как не нравится. Терпеть не может стричь когти. Я закрыла окно, потому что Себастьян у меня очень сильно мерзнет. Он стал очень сильно чихать, как я вам уже и говорила. Поэтому я решила закрыть окно. И котенька тут вон там лежит, косточки свои охраняет. И не разрешает никому сюда подходить. Я сходила в магазин сюда вниз и купила Коди воду, потому что он всю свою уже выпил. Вот у него новая вода. Такую мы ему берем, он ее пьет. У нас там было мытье тарелок, там Себастьяна еда, Коди, Тигрера, и там вот все. Вот там Коди. Вот так вот. А здесь лежит Себастьян. И он чихает. И мне это абсолютно не нравится, потому что его чихание приводит только к чему-то очень плохому. Поэтому я стараюсь открывать окно теперь реже, потому что ветер, сквозняк. Он еще идет на подоконник ложится, и то есть он спиной к окну ложится, и его может протянуть. А мне это абсолютно не нужно. Вот. Поэтому Коденька у меня пока сейчас мучается. Он опять сломал себе ус. Вот посмотрите. Вот с утра не было еще этого поломанного уса, сейчас уже поломанный ус. Ну что это такое? Себастьян, почему ты все усы себе ломаешь? Такие вот у нас делишки. Делишки, ухрен, делишки. Как у тебя делишки? Ты когти свои подстриг? Я сегодня споткнулась. Коди лежал с косточками на порожке. Я шла как раз таки вот с водой, споткнулась, чуть не убилась. Кошмар какой-то.
Слава богу, хоть Кодя не пострадал. Я споткнулась, кости, таки больно было. Потом Кодя прибежал, потому что здесь кости полетели в разные стороны, такой грохот был. Коди примчался посмотреть, что произошло. Он там водичку пил, а я принесла водичку ему. Вот. Такие вот у нас делиски. Делиски, ухрень-делиски, да? Да. Скажу, такие у меня дела. Да, кстати, вы хотели рецепт пирога сырного. Я сейчас сфоткаю рецепт, и в конце видео будет фотография с этим рецептом. Так что переписывайте и готовьте. Это сырный пирог. Вот. Там надо очень много сыра. Очень много сыра. О, так резко стало светло, что Коди прям посветлел. Вот. Кто хочет стрима, значит, стрим я буду делать, наверное, в конце недели, ближе к выходным, скорее всего, суббота, воскресенье. Напишите обязательно, хотите вы стрим или нет. Вот, буду ждать. И вчера мы решили дальше досадить вот такие вот штучки. У меня здесь вот этот мерзкий цветок, который ни хрена, блин, не растет. Еще мы посадили горчицу, помидоры и лук. И поглядим, что из этого выйдет. Но у меня почему-то в помидорах было очень много землицы. Вот этой вот. И в луке было много землицы. А Женька сажал горчицу, это его горчица будет. Там не так много земли, там еще меньше земли, чем у меня вот здесь. Вот. И я не могу понять, почему так. Так что будем следить, что как. Вот это так и не растет. Я не знаю, что это за хрень. Вот так вот. Так что ждите рецептика. Я буду с вами прощаться. Тут коденько. Там мои ноги обязательно. Все, будем с вами прощаться. Сфоткаю рецепт, вставлю обязательно в конце видео. Смотрите, готовьте. Всем приятного аппетита, кто будет готовить, кушать. Очень вкусненько. И всем пока-пока.